Барлық сараңызға сәлеметсіздер ме, ханымдар мен мырзалар? С вами Юлия from Казахстан, и мы начинаем. Сегодня у нас с вами новая фраза. Әкімшілік устал. Әкімшілік устал. Әкімшілік устал. Административное задержание. Ну, такое в жизни тоже бывает, и бумаги по этому поводу приходится читать, и какие-то документы изучать. Давайте же научимся это читать. Экемшелек. Экемшелек. Слово экемшелек мы с вами уже где-то изучали. Если что, поглядите мои прошлые видео, но мне не сложно, я объясню еще разок. Вдруг вы его не найдете. Итак, погнали. Слово экемшелек. Как научиться читать букву «э»? На самом деле все очень просто. Слово «няня» убираем букву «н», и буква «я» звучит как буква казахского алфавита. Все, дамы и господа, вы научились читать казахскую букву «э». Экм, экм. Дальше мы с вами видим в каждом слоге палочку с точкой. Это, это нечто среднее между буквами и. Да-да-да. Произносится она на легкой полуулыбке, языком упираемся в нижние зубки и стараемся нащупать вот это вот среднее значение между буквами и. Она мягкая и коротко звучащая. Да-да-да. Экемшелек. Экем, экемше, экемшелек. Пробуем несколько раз до тех пор, пока не добьемся результата. Экемшелек. Погнали дальше. Слово устал. Устал. Экемшелек устал. Как прочитать букву У с черточкой снизу? Очень и очень просто. Это краткая версия буквы О. Вот такие дела. Так что читаем устал. Ус, ус, уста, устал. Уста, устал. Задержание. От глагола задерживать, держать. Вот такие пироги. Экемшелек устал. В общем, вот это вот экемшелек устал пусть случается только в книжках и в кино. А я вас жду в следующий раз. Мы научимся читать что-нибудь еще. Ваша Юля from Казахстан.